представляют уникальные кондиционеры Хаят, работающие на обогрев при температуре до минус 30 градусов. Компания Флот Сервис. Краснознаменная 28. Телефон 32 11 20. Все еще думаешь, где встретить Новый год? Конечно, в ресторане «Хардин». Тебя ждет атмосфера настоящей карнавальной ночи. Игры, конкурсы, шутки и, конечно же, Дед Мороз и Снегурочка. Михайловское шоссе 1Б. Телефон 8 924 30 15 15. Телефон рекламной службы «Ретро FM Уссурийск» 373